Дня наш колектив зустрів на ставку в селі Грушвиця. Вибравши затишне місце рибалки, розклали спорядження, налаштували снасті. Про приготування прикормки розповість Василь Брагін. Зараз ранок ми готуємо прикормку. Василь покаже, як, яким чином правильно і спеціально це робиться. Тобто, по черзі, що ми беремо. сейчас я хочу два слова сказать. Да. Мы приехали на водоем в Грушевицу, вот, как бы в Грушевицу было запущено небольшое количество карпа, вот, и получаемся мы сейчас в роли охотника, так как его не сильно много, мы пытаемся на него охотиться, пытаемся его э, попоймать. Э, рыба молодая, подаются экземпляры от килограмма до трех, до трех с половиной, и рыба здесь на бойлы не клюет, вот, фактически наберет на горох, но, как бы, все равно я предпочитаю принципы ловли на бойлы и прикормочную про программу я готовлю под как бы по, бойловой программе у нас есть бойлы слива у нас есть бойлы белый шоколад вот у нас есть бойлы есть бойлы рыбы немножко можно вот у нас есть специальные приспособления для резки бойла, потому что если ставить бойл целый для такой рыбы, он не будет отдавать так запах. А когда бойлы порезать пополам, то есть получается рыба может охоту на них срегировать. Цепочки с них. Заливаем сливой. Немножко бойлы кислые, немножко тут и рыбно есть, и заливаем Слива. сливой. Это у нас аттрактант, я понимаю, да? да? это дип пару минут постоит. Вот. Okay. И мы закормим два удилища, мы закормим этим бойлами, два удилища закормим э, горохом, так как люди на горох здесь ловят. Ну то есть в данном случае нам важно найти этот подход да. для рыбы, да? Да, нам нужно притянуть рыбу, чтобы она подошла и стала на место кормления. А там уже будем посмотреть как мы будем главными. Подарите мне солнечный день, чтобы открыл я глаза и почувствовал счастье, чтоб за мною гнались чудеса. И чужая рука отпустила запястье. Подарите мне солнечный день. Подарите мне солнечный день. Прикормивши рыбу чекаем у поклевки, а тем часом рыбалки рассказывают про секреты карповых снастей. Сегодня мы продолжим нашу розмову про карповые снасти, про саму оснасточку. В прошлій передачі ми розповідали вам про поводки, гачки, які вони бувають, як їх використовувати. Сьогодні йдемо далі. Від поводка наступне, що в нас іде, це лідкор. Почнемо. Давай з самого простого для чого він потрібен цей лідкор? Що це таке? Бо багато хто і не знає цього слова. <свист> для чего нужен литкор? Что такое вообще литкор? Это значит материал, в котором на находится металлический сердечник. Или сейчас изготавливают новые фирмы без металлического сердечника. Для того, чтобы, чтобы не, не, не перерезалась ваша снасть. И для тех моментов, когда вы ловите в, в коряжниках с, с камнями, чтобы угу. снасть не перерезалась, не перерывалась. И плюс это... это идет утяжеление снасти. То есть он облегает по дну, рыба как То бы То есть да, повторяет рельеф влев нас, скажем так. Мы начнем с чего? Я расскажу, какие есть литкоры лит лит вообще, для чего, как бы, какие фирмы их производят вкратце и что они собой представляют. Значит, э я лично пользуюсь э тремя фирмами. Это Корда, Fox и Salab. Значит, вот фирма Solar, литкор без металлического сердечника uh -huh. он мягкий не знаю из uh чего -huh. материал это сделан но я вам просто еще покажу возьмем да? он скажем так прогинается вот не принимает рельеф дна он получается не заметен если взять литкор с металлическим сердечником то он как бы лежит и не это самое вот как бы получается так uh -huh. он не принимает uh -huh. хотя может как бы со временем прижаться но не не, не прижимается uh -huh. значит это литкор фирмы корда они есть разные цвета вот лидкор фирмы Fox. Он идет зеленого цвета, uh -huh. его можно использовать в водоемах, где есть растительность. Сразу я подготовил несколько литкоров, они уже привязаны, приготовлены к использованию, потому что литкоры продаются в раз размотке в катушках, а есть литкоры, которые продаются уже готовые. Вот, например, вот фирма Корда сейчас выпускает... Готовый литкор вместе с клипсой. Uh -huh. Вот он сразу прям это самый. Не надо ничего здесь думать. Прицепили поводок сюда, прицепили груз и вперед И можно есть, ну, забрасывать. Я таки бачу в перше, покажу и вам. Это же достаточно интересно. Звуч... Обычно вот, звучайно, вертлюжок вставляется сюда, и тут есть фиксатор такие, да, и да, да, зажимается вертлюжок. Вот бы, бы, быстросъемник вот он получается. Да, вот да А да, здесь да. стоит колечко. А тут уже готово полностью. Тут, тут стоит колечко для того чтобы прижать сам ловить без, без пистона прижать сразу к дну uh -huh. вашу снасть ну, значит, просто так литкоры на узлы не, не, не вяжут используются вот такие вот иголки вот это у фокс это мэткатран это технокарповская скажем я покажу как э, литкор вяжется значит берем этот самый, вынимаем сердечник uh -huh. ну примерно 78 до 10 сантиметров отрезаем его возвращаем назад вот, вот у нас получился здесь загиб, ага. вот, вставляем сюда иголочку, вот так вот, Мы выходим, вот, да, сейчас я найду конец электрического сердечника, вот, мы ее вставили и начинаем потихоньку засовывать в середину. вот мы ее засунули в серединку, ага. вот, как-то так. Потом мы берем иголку, переворачиваем, вот, переворачиваем для того, чтобы наш материал, который мы будем делать петлю, петля зашла вовнутрь. Теперь это все мы конструкцию так вот сжимаем, двигаем сюда ее назад, одеваем закончик иголкой, закрываем, вот, и потихонечку мы сюда ее продеваем. Вот у нас иголочка вышла сейчас не снимаем вот петля получилась в середине ага. длина литкора зависит от длины удилища если у нас идут удилища 360 то литкоры делаются 60 сантиметров ага. потому что там получается при забросе удилища надо оставлять миллиметр для за заброса ага. если удилище 396 значит мы используем литкоры 90 сантиметров метр самый оптимальный вариант значит, мы вот одну петлю сделали, значит, отмеряем примерно uh -huh. метр, вот. Плюс на петлю. Да, да? плюс добавляем 10 сантиметров, вот. отрезаем, опять вынимаем сердечник с другой стороны, вот эту вот часть отрезаем. Вот мы доходим до нашего сердечника, вот он у нас. Опять берем иголочку. Вот опять мы одеваем за петельку. Вот. Сейчас еще чуть-чуть она пойдет просто очень аккуратно. Значит, вот у нас есть летлиткор. Значит, мы должны сюда прикрепить поводок поводок надо к чему-то крепить правильно да. для для этого используются клипсы угу. есть есть клипс она называется биобезопасная клипса угу. почему биобезопасная потому что при отрыве снасти вот карп от нее может освободиться сбросивший груз клипсы тоже есть э, разных цветов зеленые коричневые и ч черные то есть у нас есть готовый литкор. мы его приготовили значит одеваем на него клипсу значит Одевается сначала пистон, да, потом угу. одеваем клипсу, клипсу. И для крепления поводка используется быстросъемный как карабин. Угу. Вот он имеет вот такой вот вид, сюда одевается поводок, зажимается пистона. И этот карабин вставляем в петлю литкора. Вот у нас получилась вот такая вот конструкция угу. с трех частей. Угу. Вот сюда мы вешаем груз вот, на клипсу загоняем если нам нужно чтобы после поклевки груз сошел вот мы клипсу загоняем вот так вот чуть-чуть этот пистон uh -huh. если нам нужно чтобы после вываживания ну, когда рыба клюет груз не сходил мы клипсу э, загоняем резиночку это вот сюда вот полностью Тогда груз сходить не будет вот у нас получилась такая вот конструкция сюда мы уже можем крепить поводок возьмем с боликом получаем то на что мы будем ловить рыбу вот вот так он выглядит в сборе супер в данном выпадку может быть так что груз действительно это расходный материал который достаточно часто залишается в водоеме. есть, есть еще так называемое простонародье название вертолет. Угу. Для чего применяется вертолет? Вертолет применяется в двух случаях. Когда мы ловим на муле, то есть мул. И когда мы ловим на, на, на дальнюю дистанцию, нам нужно бросить дальше, но мы не знаем, какое там дно. Вдруг там мул. И как бы э, вертолет, он летит дальше через безопасно клипсы. Почему? Потому что при лете грузила, получается, вот летит груз, поводок получается вот, здесь, вот сбоку. Uh -huh. Поводок упирается, сопротивление получается. Когда мы ловим на вертолет, у нас получается груз летит вот так. Поводок мы даже бывает сюда привязываем была нитка, чтобы оно было одно целое. Потом нитка растворяется, поводок лежит на том самом. Мы можем выставлять, регулировать глубину мула. Например, мы вот подвинули вот эти вот бусинки. Вот у нас мы забросили, зашло вот так вот в мул, и поводок находится сверху. У вертолета тоже есть несколько вариантов. То есть вертолет есть. Такая вот пла mm -hmm. пла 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 пластмасска, Простите. вертолет. И еще есть вертолет, сделанный с помощью таких вот шариков. То есть, как бы, та же самая конструкция, только не пластмасска, а идут шарики. То они так же регулируются mm -hmm. Вот еще литкор который можно применять в коряжнике. Вот он специально а сделанный. А это. тут специальная какая-то такая сетка типа как из лески, коряжник не перерезает. Ага. И при, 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 ловле там крупной рыбы, там если пепель, я тоже не понимаю, потому что такой литкор крупная рыба может попасть, может перерезать его. Карп мая на верхнем плавнику, на спине, да. так званый ниж, и ким он в принципе дуже легко перерезает нитку. Тому вот еще раз уточним, что литкор служит именно для того, чтобы этим ножом карп не перерезал этот так само и не пошкодить себе. Да, еще для ловли э, в коряках и для ловли на ракушке uh -huh. используется литкорс с металлической плеткой сверху. Так я вижу впервые вообще, очень интересно. Это фирма Корда. А в середине так само есть? Э... Ну, это полностью, да. Сердечник также есть, и это самое сверху, еще он находится в металлической плетки. У месячные его ласки ясний берег чередою, спить озеро в Серпанках ряски. Зітхає темною водою. Професіонали рибалки кажуть, що переважна більшість великих коропів вдень не харчується. Вони просто стоять. А вже коли починає сутеніти, настає тиша, коропи починають помаленьку підходити до берега, щоб поїсти. <реку> Думки і спогади розлітаються вмить, коли раптом на фоні яскравого світла ліхтариків з'являється короп красень. Но no, приятно. Начну я первый, начну улов. Если так будет продолжаться, то я буду где-то. Да, если так пойдет, то мы будем где. Ух, какая поплавка у Может он действительно сейчас Возьми, возьми его. Радості та задоволенню немає меж, це просто вершина ейфорії. Такі моменти хочеться переживати ще і ще, доки стоїть цей світ.